Фаміля Барибак, Віктор Станіславович виріс на радитися в цьому місці, тому будь ласка, став, я, я... Став, шановні, став, я не Верховна Рада, став, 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 не президент, я не приймаю закон, а чому але я не, я не даю порушити закони. Це, це по перше, по-друге, ми не маємо права затримати ніяку людину. Я буду прислідуватися закону, щоб не було подальших претензій, щоб поліція порушила кримінальні порушення. Ворожка присяди присяде засідала, але будь ласка, давайте навіть який мір фізичних бій до нього не приймати. Давай. Не Давайте будемо діяти як нормальні люди. Давайте Пойдете, Пойдете, будь ласка. Шановна, ви ще скажете. Будь ласка, я вас прошу, не порушите закон. Но Мы сейчас я... Ми сейчас розкупимося, він це вже засяг, але ви не пообіцяєте, можете... що я їх не буду. Обіцяю, не буду. Я депутат городського совета. Меня зовут Нічна Надежда Нічна. Я, я не не даю слово, что порушка трогати никто не будет. Пускай не сядет за сто, Когда обещали, что вы сегодня соберете сессию. Так что для вас, люди, на московском люди, будет, люди будет, вы слово давали, что вы сессию проведете. А, почему а? вы не, не сдерживаете свое слово? От нас требуйте законы выполнять, а почему вы законы не исполняете?

Единственная была правда здесь сказанная, это то, что, что я да, был главой администрации на московском районе. Что И ушел с этой посадки по собственному желанию, по заявлению. верните документы, которые вы сейчас меня забрали. Порядок сессии Вы да, это не пчелы, это пчелы. Говорю, да, на территории завода неизвестно какими методами. Никогда. В автобусе ехало четыре депутата на сессии. А все остальные в попали туда своим ходом. А я а депутатов никуда не свожу. Да что вы должны быть Вы город все прекрасно понимает. Вы не дураки сейчас. Время было, время было. Вот это я. Сейчас будет дано доручение. Он отдел, который приглашает на сессию и, да, и, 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 и садитесь и, и, моя, моя и не садитесь и, сюда. и, и, и не к и пускай она здесь на камеру звонит всем депутатам, и пускай она слышит, что Я я ее обязан провести в законный способ. Я не могу пропустить океан. Такие слова он сказал. Он зая нас уклонит прямо, и И мы будем слушать, что депутаты не отвечают.